Свист под капотом не всегда причина в турбине. Ford Transit. Причину свиста под капотом искали разные сервисы. Заменили даже турбину, но свист не ушел. Проблема была в неправильно установленной прокладке. Прокладка должна была устанавливаться ровно. Совпадать должны были отверстия под шпильки и под выхлоп. Вот так вот она должна стоять. Но в предыдущем сервисе прокладку установили вот таким образом, где у нас отверстия под шпильки совпадают, а отверстие под выхлоп у нас смещенное. Из-за этого половина отверстия была закрыта. И также были очень тонкие стенки в этих местах, откуда происходил свист. Фрезеруем плоскость коллектора, меняем прокладки, и на этом проблема будет решена.